Even some strange tradition is there on yesterday. Some Sorry. strange tradition is there on yesterday. Oh. Yeah, fortunately. Fortunately. I wanted to go there in Very much. Я отказалась не потому, что я ее не хотела. And I just say no, not because I didn't want it. А потому что ее, оказывается, без меня пообещали. Sure, the girl was promised to other Matachi and she didn't know about it. Я об этом знала, и когда я это выяснила, мне стало неловко ее брать. Was it? It was very difficult to me. Understood the situation. Yeah, I didn't understand. Thank you. Okay. I understand English now. Ей надо говорить, потому что не знаю. Ей же надо говорить. Она же болеет. Vibhavarishesha haloka provesha nidrachari yata jiva. Снова Прабу, что делать? Боло хари хари, моконда морари. Рама Кришна хая грива. Bolo Hari Hari Mukunda Morari Rama Krishna Hare Griva. Нашимхавамана Шримадусудана Раджандра Нандана Шьяхама. Нашимхавамана Шримадусудана Rajendra Nandana Shyama. Bhutana Gatana Kaitava Shatana Jaya Dasharati Rama. Танагатана Кайдабашатана Джая Дасарати Рама. Яшода Дулала Говинда Гопала Вриндавана Пурандара. Яшода Дулала Говинда Гопала
Vrindavana Purandara. Yashoda Govala Govinda Gopala Vrindavana Purandara. Gopi Priya Janya Radhika Ramana Bhuvana Sundara Bhora. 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 Ravana Thakura Makhana Taskara Gopi Jana Vashtrahari. Ravana Thakura Makhana Taskara Ravana Thakura Makhana Taskara Gopi Jana Vashtrahari. Ravana Thakura Makhana Taskara Gopi Jana Vashtrahari. Brajera Rakala Gopa Vrinda Palo Sitahari Vamsidhari. Brajera Rakala Gopa Vrinda Palo Sitahari Vamsidhari. Brajera Rakala Gopa Vrinda Palo Sitahari Vamsidhari. Brajera Rakala Gopa Vrinda Palo Yogendra Bandhana Srinandanandana Praja Jana Bayahari. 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 Nadina Nirada Rupa Manohara Mohana Vamsidhihari. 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 Yashoda Nandana Kamsa Nishudana Nikonja Rasa Vilasi. Yashoda Nandana Kamsa Nishudana Nikonja Rasa Vilasi. Yashoda Nandana Kamsa Nishudana Nikonja Rasa Vilasi. Yashoda Nandana Kamsa Nishudana Kadamba Kanana Rasa Parayana Vrindavitina Nivasi. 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 Ananda Vardhana Premanikesana
Lashara Yojaka Kana Ananda Vardhana Srimadhi Ketana Lashara Yojaka Kana Ananda Vardhana Srimadhi Ketana Lashara Yojaka Kana Ananda Vardhana Srimadhi Ketana Gopangana Gana Chita Vinodana Samasta Guna Gana Dama Gopangana Gana Chita Vinodana Samasta Guna Gana Dhamma Yamuna Jivana Thili Parayana Manasa Chandra Chakora Yamuna Jivana Thili Parayana Yamuna Jivana Thili Parayana Manasa Chandra Chakora Yamuna Jivana Thili Parayana Manasa Chandra Chakora Namashura Das Goa Krishna Das Rako Vachana Mana Mohara Namashura Das Go Krishna Das Rako Vachana Mana Mohara Vritavari Shesha Aloka Pravesha Nidrachari Uta Jiva Bolo Hari Hari Mukunda Morhari Rama Krishna Haya Griva Bolo Hari Hari Mukunda Murari Rama Krishna Haya Griva Nita Gaur Hari Bo Hari Bo Hari Bo Nita Gaur Hari Bo Gorkhamanande Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Narayanam Namaskrityam Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudhirayat Tato Jayamudhirayat Nasta Prayeshu Vabhadreshu Nasta Prayeshu Vabhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhagavati Uttama Shloke Bhakti Bhavati Naishtiki Bhakti Bhavati Naishtiki I'm not getting a connection, Veda B.
Some the Wi-Fi is okay. Yeah, Wi-Fi is on. Okay, Ms. Sherman. Okay, we're reading Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 27, Understanding Material Nature. Text number 25. Итак, мы читаем Шримад Бхагаватам, третью песню, 27 главу, которая называется «Понимание материальной природы», текст 25. Ятахи апратибудхасья. Ятахи мудхатиясья. Ятахья пратибудхасья. Ятахья пратибудхасья. Прасвапо баванарта брит. Прасвапо баванарта брит. Прасвапо баванарта брит. Прасвапто баванарта брит. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. Ятая пратибудхасья. Ятая пратибудхасья. Прасвапо баванарта брит. Прасвапо баванарта брит. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. What mean? You want to chant? Ничего. Ятахья пратибудхасья. Ятахья пратибудхасья. Прасвапо баванарта брит. Прасвапо баванарта брит. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. Ятахья пратибудхасья. Ятахья пратибудхасья. Прасвапо баванарта брит. Прасвапо баванарта брит. Саева пратибудхасья. Саева пратибудхасья. Навай мохая калпате. Навай мохая калпате. Окей. Ятахья как. Поистине. Апратибудхасья. Апратибудхасья. Того, кто спит. Того, кто спит. Прасвапах. Прасвапах. Сон. Сон. Бахуанартхабрит. Бахуанартхабрит. Доставляющий множество неприятностей. Доставляющий множество неприятностей. Сахева. Сахева. Тот самый сон. Тот самый сон. Пратибудхасья. Пратибудхасья. Того, кто проснулся. Того, кто проснулся. На. Не. Не. Ваи. Ваи. Безусловно. Безусловно. Мохая. Мохая. Привести в замешательство. Алпате. Алпате. Способный. Способный. Перевод. Когда живое существо спит, его сознание сильно затуманено, и оно часто видит дурные сны. Но просыпаясь, оно вновь обретает ясное сознание и перестает принимать всерьез все то, что привиделось ему во сне. Комментарий Шрилы Прабхупады. Когда человек спит, его сознание затуманено, и увиденное во сне может стать для него источником переживаний и беспокойств. Но когда человек просыпается, события, происходившие во сне, даже если он помнит о них, перестают волновать его. Аналогичным образом, тот, кто достигает уровня самосознания, то есть осознает свои истинные отношения с Верховным Господом, испытывает полное удовлетворение, и тригуны материальной природы, являющиеся причиной всех его беспокойств, перестают оказывать на него влияние. Человек с оскверненным сознанием считает, что все в мире предназначено для удовлетворения его чувств, но в чистом сознании или сознании Кришны
Человек отдает себе отчет в том, что все сущее предназначено для удовлетворения чувств верховного наслаждающегося. В этом заключается разница между сном и бодрствованием. Оскверненное сознание подобно сознанию спящего, а сознание Кришны – сознанию бодрствующего. На самом деле, согласно Бхагавадгите, единственный абсолютный наслаждающийся – это Кришна. Тот, кто понимает, что Кришна является владыкой трех миров и другом каждого живого существа, обретает умиротворение и независимость. До тех пор, пока обусловленная душа не поймет этого, она будет стремиться наслаждаться всем, что ее окружает. Такие обусловленные люди становятся гуманистами или филантропами, открывают школы и больницы для своих ближних. Все это иллюзия, ибо материальная деятельность никому не приносит блага. Тот, кто хочет облагодетельствовать своих ближних, должен разбудить дремлющее в них сознание Кришны. Сознание Кришны называется пратибудха, что значит чистое сознание. Ом гьяна кимарандасья гьянанджана чалакая таксур милитанена тасмай шри гураве нама Шри Чайтанья манобистам стапитам йена бутале Свайам рупа кадамайам даджати свападантикам Вандихам шри гуру шри йата падакамалам Шри гурун вайшнавамсча Шри Рупам Сатраджатам Сахакана Рагнатан Витам Там Сачевам Садвайтам Савадутам Паричана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падан Сахакана Лалита Шри Вишака Нитамсча Хе Кришна Карана Синду Дина Банду Джагатпате Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gorange Radhe Vrindavanishwari Vrishabhanusate Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kaupata Rubhyascha Kripa Sindhu Vaye Vacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. We're hearing Lord Kapila instruct his mother Devahuti in the process of becoming self-realized by Sankhya Yoga. Итак, мы слушаем наставление Господа Капилы, которое он дает своей матери Девахути относительно процесса Санкхья Йоги, самореализации. In the verse today he compares, Lord Kapila compares the conditioned state to the liberated state. И в этом стихе, который мы читаем сегодня, Господь Капила сравнивает обусловленное состояние сознания с осознанным. The conditioned state is compared to the dreaming man. И обусловленное состояние он сравнивает с человеком, который спит. In deep sleep, we dream. Actually, it says every night we dream many dreams. In the course of one night. И на самом деле в течение одной ночи мы можем видеть очень много снов. More than 30 different dreams will come in the night. И говорится, что более 30 снов мы можем увидеть в течение ночи. Some you remember, not all. И некоторые из них вы помните, но не все. So the conditioned state is like that. It's like dreaming. In the night we dream so many things. In the daytime we see gold and we see a mountain. So at night we dream of a golden mountain. И это состояние обусловленного сознания. Например, если днем мы видим золото и гору, то ночью во сне мы можем увидеть золотую гору. Or at night you may dream the tiger is coming to eat you. И ночью, например, вам может присниться, что на вас надвигается тигр, который хочет вас съесть. There's no tiger, but somehow we dream like this.
Тигра на самом деле нет, но каким-то образом нам это снится. So, material life is like a dream. There's a day, there's a night dream, and there's a day dream. И материальная жизнь, она подобна сну. Есть сон ночной, а есть сон дневной. In conditioned life, we're dreaming, and our dreams are some under the control of the three modes of material nature. И в обусловленной жизни мы спим, и этот сон, он находится под контролем гун материальной природы. Because under conditioned life, we're under the material nature. Material nature is made up of the three gunas. И в обусловленной жизни мы находимся под влиянием материальной природы, а материальная природа — это три гуны. But the liberated souls, they are transcendental to the modes of material nature. Но освобожденные души, они трансцендентны гунам материальной природы. So the liberated souls, they understand the position of Lord Krishna as the supreme enjoyer and as the supreme proprietor and the best friend. И освобожденные души, они понимают, что Господь Кришна — это верховный наслаждающийся и это лучший друг. This is described верховный владыка и лучший друг. In the Bhagavad Gita, this is described in the fifth chapter, the final verse of the fifth chapter, verse number 29. И в Бхагавад-гите, в пятой, последнем стихе пятой главы, в 29 стихе, Prabhupada refers to it as the peace formula. Прабхупада дает формулу мира. Воктарам ягна тапатам сарвалока махишварам суридам сарвабутанам дьярпам мам шантим ричати. So people want peace, they speak. You go to Hindu temple, they'll say, Om Shanti Shanti Shanti. И, например, когда люди хотят умиротворить себя, они, например, когда вы идете в индуистский храм, они сидят и повторяют Ом Шанти Шанти Шанти. So they like everyone wants peace, you know. I remember when I was a student, we used to campaign. We would campaign, ban the bomb. И, например, я помню, что все хотят на самом деле мира. И я помню, когда я был студентом, мы собирались группы, да, как митинги, и было движение такое за мир. We wanted nuclear disarmament. И мы хотели ядерного разоружения. We thought, why people, the countries, the nations spend so much money to develop bombs to kill people? И почему страны должны тратить так много денег, чтобы создавать бомбы, которые убивают людей. The girl's husband, he was telling me he's from the city where they develop bombs. Один Прабу, он муж переводчицы, и он как раз из города, в котором производят эти бомбы. And he said they have many scientists are there. И там много ученых, которые занимаются этим. So the scientists are using their brains to develop bombs to kill people. И ученые используют свои мозги, чтобы разработать бомбы, которые уничтожают людей. But what they should be doing with their brains is thinking how to save people from death. Но на самом деле то, чем они должны занимать свои мозги, это думать о том, как спасти людей от смерти. That they don't know. А вот об этом они не знают. They're only thinking how to kill, how to end the life. They're not thinking how to prolong the life. Они думают только о том, как убить, о том, как закончить чью-то жизнь, а не о том, как ее продлить. So we want peace, but we don't know how, people don't understand how to get real peace. И мы все хотим мира, но люди не знают, как же получить этот истинный мир. But in the Bhagavad Gita it's very clear, and it's not very difficult. We just require to know three things. И в Бхагавад-гите об этом говорится очень четко, и требуется для этого всего лишь три вещи. That everything belongs to God.
Everything is meant for his pleasure, and he's our best friend. И все принадлежит Богу, все существует для его удовольствия, и Господь наш лучший друг. But nobody is remembering this. Но никто этого не помнит. Everyone's in their daydream. They're thinking, I am the conqueror. I will enjoy this world. И все находятся в таком, пребывают во сне днем. Все думают, что да, человек думает, я победитель, я владею, я тот, кто владеет этим миром. И в Сати Югу был только один демон, Хираньякашипу. Хираньякашипу, he wanted to live forever, he didn't want to die. И Хираньякашипу, он хотел жить вечно, он не хотел умирать. But he wanted to kill God. Но он хотел убить Бога. And so this is a demonic mentality. И таким образом, это демонический менталитет. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes there are two natures. There's the divine and there's the demoniac. И в Бхагавадгите Господь Кришна описывает две природы, божественную и демоническую. People say, oh, no, no, I may not be a devotee, but I'm not a demon. И люди говорят, нет, нет, я, может быть, и не преданный, но я точно не демон. But Krishna said, no, either one way or the other. Но Кришна говорит, нет, тут либо один путь, либо другой. If you're not a devotee, then you must be the demon. И если ты не преданный, то ты демон. But, of course, little demons, not big demons, like Hiranyakashipu. Ну, конечно, мы такие маленькие демоны, не такие большие, как Хираньякашипу. And the demons can become devotees. И демоны могут стать преданными. So there's the data, there's this deep dreaming consciousness. This is, you know, people think that oh, sleep is such a nice thing. They think, you know, this is real peace when they are asleep. Это такое сонное, затуманенное сознание, и люди думают, что сон – это большое благо. Люди думают, что они находятся в покое, умиротворены, когда они спят. But in Krishna consciousness, we think of sleep as being like death. Но в сознании Кришны мы сравниваем сон со смертью. As Prabhupada describes in the purport here, when you dream, so many inauspicious things come into your mind. И как Прабхупада описывает в этом комментарии, что когда вы спите, в ваш ум входит очень много неблагоприятных вещей. It's not a good condition to be in deep sleep. It means your real consciousness is covered. И это не очень хорошее состояние, когда мы находимся во сне. Это значит, что ваше истинное сознание, оно покрыто. So maybe you thought there was one devotee, not very long ago, about a year or two ago, one devotee named he was a sannyasi. He left the body in Vrindavan. So he had cancer, and he was dying with cancer, but he didn't want to take pills and stuff which would suppress his consciousness. И был такой один преданный, год или два назад он оставил тело в Вриндаване, у него был рак, но он не хотел принимать таблетки, которые бы затуманивали его сознание. He was determined that he would leave the body in full consciousness. И он был озабочен тем, чтобы оставить тело в полном сознании. But, you know, medical science, what they do, they will give you drugs. They will put you to sleep. They will suppress your consciousness. И что делает медицина? Она дает вам таблетки, лекарства, наркотики, чтобы вы уснули, чтобы подавить ваше сознание. But if your consciousness is suppressed, then there's no way you can think of Krishna. Если ваше сознание затуманено, то нет способа помнить о Кришне. The consciousness at the time of leaving the body will determine the body you take in the next life. И сознание, в котором вы оставляете тело, определяет то тело, в которое вы попадете в следующей жизни. And Krishna says about this in the 8th chapter of the Bhagavad Gita.
И Кришна говорит об этом в 8 главе Бхагавад-гиты. Ям ям вапи смарам бхавам чаджати анти калевара. Whatever we will remember, we will take that body in the next life. Все, о чем мы помним, мы возьмем в то тело, которое будет у нас в следующей жизни. And you see Bharat Maharaj. In the Srimad Bhagavatam, the story is given about Bharat Maharaj, who was very renounced. He'd given up a kingdom and he went to the Himalayas. И в Шримад Бхагаватам приводится история Бхараты Махараджа, который был очень отреченным, и он отказался от своего царства и ушел в Гималаи. But he got attached to a deer. Но он привязался к оленю. When he was in the Himalayas, he was in a place where there's this river called the Ganduki. And in the Ganduki they have all the Shaligram Shilas. И в Гималаях он был в том месте, где протекает река Гандуки, а там очень много Шалаграма Шил. Devotees like to worship the Shaligram Shila. Have you seen these Shaligram Shilas? И преданным нравится поклоняться Шалаграма Шилам. Вы когда-нибудь их видели? So they get them from this place Ganduki up in the Himalayas. И их как раз привозят из этого места, из Гандуки в Гималаях. They say there's little insects which live there and they carve in these stones, they make different forms of Lord Vishnu. И говорится, что в этих камнях живут маленькие насекомые, которые прогрызают разные узоры в этих камнях и таким образом создают различные формы Господа Вишну. So these shaligrams, they're forms of Lord Vishnu, and we worship them just like the Lord. И эти шалограммы Шила — это форма Господа Вишну, мы поклоняемся им как самому Господу. So Bharat Maharaj was up there in the Himalayas, and one day this a pregnant deer jumped over the river to avoid a tiger. A tiger was chasing it, and the deer jumped over the river to avoid the tiger. И однажды беременная олениха, она, спасаясь от тигра, который гнался за ней, она перепрыгивала реку. But when he crossed over the river, at that time she gave birth to a fawn. И в тот момент, когда она совершала этот прыжок, как раз родился ее детеныш. And she died. The mother deer died, and the little fawn was left with no mother. И олениха умерла, а олененок, маленький олененок, остался без матери. So Bharat Maharaj felt sympathy for the little deer, and he began to care for it. И Бхарата Махарадж проникся симпатией к этому маленькому олененку и начал заботиться о нем. Just like people get little dogs or little cats, he had this little deer with him. Точно так же, как у людей есть маленькие собачки или маленькие котики, так и у Бхарата Махараджа был маленький олененок. And he was feeding it and stroking it and loving it, caring for it. Он кормил его, ласкал его, он заботился о нем. And he kind of neglected his meditation. И можно сказать, что он каким-то образом даже игнорировал свою медитацию. So it happened that while he was in that position, somehow he fell off the cliff and he died. And because he'd been conscious of the deer, next life he became a deer. Таким образом, когда он оставлял тело в этом сознании, помня об олене, в следующей жизни он сам стал оленем. But he was already a very advanced yogi. Но он уже был очень возвышенным йогом. He had given up a lot of material power and wealth, he'd given up everything, but somehow he made a mistake towards the end of his life. И он уже отказался от всех материальных вещей, от богатства, но так или иначе он совершил эту ошибку в конце своей жизни. So he had to take birth as a deer. Поэтому ему пришлось родиться оленем. But he could remember his previous life. Even though he was in the body of a deer, he had memories of his previous life.
Но он помнил свою предыдущую жизнь, хотя он находился в теле оленя, у него сохранилась память о своей предшествующей жизни. So although he was in the body of a deer, he would go to the places where the different yogis and sages were, and he would try to get remnants of their food, and he tried to be near to them. И хотя он находился в теле оленя, он старался всегда быть в тех местах, где собираются возвышенные йоги и святые, и он принимал остатки их пищи. And in a short time he gave up the deer body and he took birth again. И через очень короткое время он оставил тело оленя и снова родился. And next birth he was born in a Brahmana family. И в своем следующем рождении он появился в семье Брахмана. But he pretended that he was dumb and stupid. Но он притворялся, что он был очень глупым и сумасшедшим. He would do everything different from what his father told him. И он делал все наоборот, то есть отец ему говорил, а он делал все наоборот. His father would tell him, before you go to toilet, after you go to toilet, you must wash your hands or so. And so he would wash his hands first and then go to toilet. Например, его отец говорил, после того, как ты сходил в туалет, ты должен помыть руки. А он делал все наоборот. Он сначала мыл руки, а потом шел в туалет. His father would say, you must eat with the right hand. He would eat with the left hand. Его отец говорил ему, ты должен есть правой рукой, а он ел левой. So his father thought, this boy is very stupid, I cannot do anything with him. И отец подумал, ну этот мальчик очень глуп, я ничего не могу, ничего с ним поделать. So Bharat Maharaj wanted that. He didn't want his father to be attached to him. И Бхарата Махараджа хотел именно этого, он хотел, чтобы его отец не был привязан к нему. He didn't want to get entangled again in family life. Он не хотел снова быть втянутым в семейную жизнь. So he was very careful. He would always pretend to be stupid. Поэтому он был очень осторожен и всегда притворялся глупым. But actually he was the most elevated soul. Но на самом деле он был очень возвышенной душой. Anyway, the point is our consciousness is very important. Итак, наше сознание очень важно. Right, we are practicing Krishna consciousness. We want to be conscious of Krishna. We want to practice being conscious of Krishna now, and at the end of life, we want to also be conscious of Krishna. И мы хотим находиться в сознании Кришны, и поэтому мы практикуем свое сознание Кришны, чтобы в конце жизни также находиться в нем. Of course, people ask, well, what happens sometimes? You know, you die untimely. И иногда люди спрашивают, а что случается, если вы уходите не своевременно? We have had devotees leave the body in circumstances which were not very auspicious. И есть преданные, которые оставляли свои тела в ситуации, которые не были очень благоприятными. And you know, very senior devotees like Tamal Krishna Goswami, he left the body in a car crash. Например, такие старшие преданные, как Тамал Кришна Госвами, он оставил свое тело в автомобильной катастрофе. They were coming from Mayapur, going to the airport in Calcutta, and on the way, the driver fell asleep, and the car crashed into a tree, it turned over, and he was killed. И они возвращались из Майяпура, ехали в аэропорт в Калькутту, и по дороге водитель уснул, и они врезались в дерево, и все погибли. So people say, oh, that's not very auspicious manner for a great devotee to leave the body. И люди говорят, это не очень благоприятный способ для такого великого преданного оставить тело. Then Bhakti Charu Swami was a very dear servant of Prabhupada, and he got COVID. He was in America, in Florida, and he got COVID. And they put him in the hospital. И Бхактичару Свами, очень дорогой ученик Шрилы Прабхупады, он заболел ковидом во Флориде, и его положили в больницу. So he was in the hospital, and actually he was sending messages on his mobile phone, and he was saying, get me out of here, get me out of here, take me out of here.
И он со своего мобильного телефона отправил сообщение: пожалуйста, вытащите меня отсюда. But somehow nobody got the messages until after he left the body. Но каким-то образом никто не получал ни одного сообщения до тех пор, пока он не покинул тело. So he was in the hospital and, you know, COVID, and they had him on the ventilator, I think. To help him breathe, you know. И это... ковид, да, и даже не было каких-то вентиляторов, или как, ну, на вот этих вот систем, да, для дыхания, чтобы помогать ему дышание, дышать. So people will say, oh, not very auspicious manner to leave the body. И люди думали, ну вот, не очень благоприятная такая ситуация, в которой можно было оставить тело. Prabhupada was very happy to go back to Vrindavan. To leave the body. А Прабхупада был очень счастлив вернуться во Вриндаван, чтобы оставить тело. And when Prabhupada was sick, you know, some people may have thought, oh, we should send him to the hospital, send him to the doctors. But Prabhupada always told devotees, don't give me to the doctors. И когда Прабхупада был болен, кто-то мог подумать, что его нужно было отправить в больницу, потому что мы обычно так думаем, когда мы болеем, но Прабхупада говорил, пожалуйста, не отправляйте меня к врачам. У Прабхупады не было особой веры в западную медицину. The doctors, they like to do a lot of tests, so many needles and tubes and things. И доктора, они любят всякие, назначать всякие анализы, делать уколы, капельницы ставить. А Прабхупада не хотел оставлять тело в таком состоянии. Он хотел оставить тело во Вриндаване. И он говорил всем преданным, приезжайте и будьте со мной. When devotees get ill here, do you all go to visit them? И если, например, здесь преданные заболевают, вы навещаете их? Yes. If somebody is dying, will you go visit them? А если кто-то будет умирать, вы пойдете к нему, чтобы навестить его? Will you chant for them? Будете ли вы воспевать рядом с ними? Do you do that? Yes. Делаете ли вы это? Good. Yeah, you should. Yes, we do like that. Yeah, we go. Yeah, we go to the hospital or go to their home and do kirtan for them, right? Because if they're leaving the body at that time, they want to hear the holy name. Да, мы идем в больницу, мы идем домой, и если они оставляют тело, то они слышат киртан, слышат святое имя. You can see Prabhupada in Vrindavan. And all the devotees are in the room chanting for him. И вы можете видеть Прабхупаду во Вриндаване, а все преданные сидят в его комнате и воспевают для него. That's a auspicious departure. И это очень благоприятное оставление тела. But sometimes devotees are not able to leave in auspicious conditions. Но иногда преданные не могут оставить тело при благоприятных условиях. I told you about two very, very senior devotees in Krishna, very dear to Prabhupada. И я рассказал вам о двух старших преданных, которые были очень дороги Шриле Прабхупаде. So they did not live in very auspicious conditions. И они оставили свое тело в не очень благоприятных условиях. But the shastras say, even if you cannot remember Krishna at the end of life, if you've given your life to Krishna and you work for Krishna your whole life, then Krishna will remember you. И шастра говорится, даже если вы в конце своей жизни, когда будете оставлять тело, не вспомните Кришну, вы в течение, даже если вы в течение жизни помнили о нем, работали для него, служили ему, то Кришна в момент смерти вспомнит о вас. Yeah. Krishna will remember you if you work for him all your life, and even if you can't remember him somehow at the end of life, Krishna will remember you and he will take care of you and bring you back to him.
даже если вы не помните о Кришне в момент смерти, но если вы совершали для него деятельность в течение всей своей жизни, он придет и заберет вас, он позаботится о вас. Да, we have to be Krishna conscious. We have to make an effort to be Krishna conscious throughout our life. Но в течение всей своей жизни мы должны прилагать усилия для того, чтобы находиться в сознании Кришны. So it's not, Prabhupada would say, it's not just physical presence in the programs, but we have to actually be conscious of Krishna. И это не физическое присутствие на программах. Мы должны на самом деле быть сознающими Кришну. Just like sometimes we may be present, but we may be present, but we may not hear, we may not take part in the program. Например, иногда мы можем присутствовать, но мы можем не слышать, мы можем не участвовать в этой программе, находясь на ней. But we want to be conscious, we want to be thinking of Krishna. Но мы должны быть в сознании Кришны, мы должны думать о Кришне. So the materialists, they're not conscious of, they don't think of Krishna. They only think of the body, they think of sense gratification. И материалисты, они не сознают Кришну, они не думают о нем, они думают о теле, они думают о наслаждении чувств. Their whole consciousness is based on satisfying the body and the senses. И все их сознание направлено на то, чтобы удовлетворить свое тело и чувства. But the devotee's consciousness is what will please Krishna. Но сознание преданных сосредоточено на том, что может удовлетворить Кришну. How can I please Krishna today? Как я могу сделать счастливым Кришну сегодня? Как я могу удовлетворить его? What service can I do for Krishna today? А какое служение я могу сделать для Кришны сегодня? Right, we want to have that conscious, just like, you know, if you get a job for a big multinational corporation, they want you to wake up in the morning and think, how I'm going to work hard and make a lot of money for my company. И мы хотим находиться в сознании Кришны, например, если вы пошли на работу какую-то мультикорпорацию, и она хочет, чтобы каждое утро, просыпаясь, вы первым делом вспоминали о том, вот я иду сегодня на работу, что я могу сделать для того, чтобы эта организация процветала. Right, wake up in the morning. Today I'm going to do it. Today I'm going to make a lot of sales and I'm going to make a lot of money for my company. Вы такие просыпаетесь утром и думаете, вот сегодня я сделаю много продаж, сегодня я сделаю много денег для моей компании. They want you to think like that the whole day till at night you can just go home and sleep. И они хотят, чтобы вы думали так весь день, с утра до ночи, а потом падали и засыпали. They want you to dedicate your life to the company. И они хотят, чтобы вы посвятили полностью всю свою жизнь компании. I was in India and I was in Delhi. There was this one young lady came and she told me, she said she wanted very much to get a job in one of the big companies in Delhi. И я был в Дели. В Индии и пришла одна женщина, и она говорила, я очень-очень хочу устроиться на работу в большую компанию. And finally she got a job, they gave her a job in this big company, and she thought, oh, I'm so lucky, I've got a job in the big company. И в итоге она получила такую работу в большой компании, и она думала, боже, как я счастлива, что я, насколько я удачлива, получить работу в такой большой организации. But she soon found out it was the most hellish job. It was so much stress, so much tension, so much anxiety every day. Но потом она поняла, насколько эта работа подобна аду. Там было столько много стресса, переживаний, усилий. And everyone is pushing each other, but everyone's trying to get a higher position than the other person. They all want to get the promotion above the other person. И все друг друга пинали, подсиживали, кто-то хотел встать на место другого, занять его положение. There's no
good feeling or good relationships with each other, it's all nasty biting and pushing and shoving. И между людьми не было хороших отношений, все пытались ударить спину и как-то навредить друг другу. So she realized it was just hell. И она поняла, что это просто ад. But people think, you know, that's their consciousness that they're thinking this is success in life. Но люди думают так: о, это успех в жизни, таково их сознание. People wake up, they cannot sleep at night, they have to take pills to help them sleep. И эти люди, они не могут уснуть по ночам, им приходится для этого пить таблетки, чтобы уснуть. They cannot eat, they have to take something to help them to eat. Они не могут есть, и они принимают какие-то вещи для того, чтобы, которые помогали им есть, переваривать. So many pills they have to take the whole day, pill for this, a pill for that. И каждый день они должны принимать множество таблеток, таблетка для этого, для того. And they're thinking, no, this is life, good life, I'm happy. И они думают, ну нет, это просто жизнь, я счастлив. They're suffering every day, every moment, but they're thinking, oh no, I have money, I'm happy. И на самом деле страдания, они существуют в каждом мгновении, но они думают, у меня есть деньги, я счастлив. We have to understand there's no happiness in this world. И мы должны понимать, что в этом мире счастья нет. We want to transcend this world. И мы должны. And we transcend. Трансцендировать этот мир. Значит, подняться выше надо, над этим всем. Bhagavad Gita, Krishna gives the example about the lotus. The lotus sits on the water, not in the water. И в Бхагавад Гите Шрила Прабхупада приводит такой пример с лотосом, что лотос всегда находится на поверхности воды, он не находится в воде. So we should associate with the material world like that. И мы должны именно так взаимодействовать с материальным миром. Don't get in the material world, but be a little aloof from the material world. Не погружайтесь в этот материальный мир. Вы будьте немного выше над ним. Keep your consciousness. Сохраняйте свое сознание. Keep your consciousness on Krishna, not just on your bank balance. И сосредотачивайте свое сознание на Кришне, а не на состоянии своего банковского счета. Hare Krishna. Any question? Вопросы? Хари Кришна, вот получается, что Махараджа Бхарата, раз Кришна за ним не вернулся, то он не был в сознании Кришны. Он, получается, чем всю жизнь занимался, то он вроде отречённый был. А почему за ним Кришна не пришёл? А, в смысле, в тот момент, когда вот он подумал о арене? Ну, то есть, вот Махарадж просто сказал, если вы будете что-то делать для Кришны, то даже если вы в момент смерти не будете о нем помнить, Кришна вас помнит, а почему Махарадж? Повторю вопрос. Махарадж упомянул, что если мы всю жизнь работаем ради Кришны, и даже если мы в момент смерти не вспомним о нем, но так как мы посвятили свою жизнь, Кришна сам вспомнит о нас. А почему этого не случилось с Махараджем Бхаратой в тот момент, когда он думал об олене в момент смерти? You mentioned that even if we cannot remember Krishna at the moment of death, but if we dedicated our life to Krishna, then Krishna himself would remember us. But why didn't it happen to Maharaja Bharata? Because he also dedicated his life, but he remembered a deer and became a deer, and Krishna didn't remember him. No, Krishna remembered him, just there was some delay, that even though he was in the body of a deer, he was given remembrance of his past life. Кришна помнил о нем, просто произошла вот такая задержка, поскольку даже находясь в теле оленя, он все равно мог помнить о своей предыдущей жизни. So it made him very careful.
in the future. И это позволило ему в будущем быть максимально осторожным. So Krishna wants to make sure that the devotee will be fixed in their consciousness. А Кришна хочет быть уверен, что преданный будет тверд и сосредоточен в своем сознании. So Bharat Maharaj had allowed that deer to occupy his time so much so that, you know, his consciousness was on the deer instead of on his practice. Махараджа Бхарата позволил этому олененку настолько завладеть своим сознанием и временем, что все его сознание было сосредоточено на олененке, а не на его практике. Yeah, he had deviated from his spiritual practice. Он отклонился от своей духовной практики. And that was the cause. И в этом была причина. Not that. But I was giving the example about other these two devotees, Tamal Krishna Goswami and then Bhakti Charu Swami, both very senior devotees in ISKCON, and how they died. Я также приводил примеры о старших преданных Тамал Кришне Госвами и Бхакти Чару Свами и о том, как они оставили свои тела. And they, it appears that the circumstances in which they died not the most auspicious. Внешне выглядело так, что те обстоятельства, в которых они оставили свои тела, были не очень благоприятными. But at the same time they were fully dedicated throughout their life. Но в то же время мы знаем, что в течение своей жизни они были, они полностью отдали себя служению Кришне. There was no deviation. Поэтому у них не было отклонения. They had not become preoccupied with something like a deer. У них не было того, что чего-то вот другого, что заняло бы их сознание, как, например, олененок у Махараджи Бхараты. We don't have deer. We get preoccupied with things like mobile phones, motor cars, houses, these things. У нас нет оленей, но мы очень сильно заняты своими мобильными телефонами, машинами, домами. We have our own attachments. У нас свои привязанности. Здесь у нас Благовещенский. Две преданных оставляли тело, и чтобы все вспомнили, и как это было, как Кришна заботится. Яркая забота, чтобы наша вера в то, что Кришна позаботится, когда копал на день, мы узнали, что она вот оставляет тело, жена, и не понимала. Мы ее там мыли, переодевали, она только руку жала, не могла ничего сказать. Был киртан, сын Прабхупады, и преданные организовались дежурить. И дежурство Насти и Тани, она оставила тело, они пели киртан. И так Кришна позаботился, не просто так. Вот так он заботится. Да. Повторю еще, что здесь в Благовещенске тоже были такие ситуации с двумя преданными, которые оставляли тела, и мы видели на этих ситуациях, как Кришна заботится о своих преданных, поскольку когда одна преданная Гопалнандини, да, оставляла тело, она оставила тело в дежурство преданных и слышала святые имена. Правильно? Да. А другая в больнице. Кришна ее прислал, где я работала, она лежала в реанимации, все операции на сердце, на 9-й сутки она ставила тело. Я была дома, мне позвонила, все вроде бы нормально, и потом вечером я не могла. Просто хотела сколько бежать, я побежала туда, что вечером. А сказали, до утра не доживет. Ну, организовала кир там, наушники, Прабхупады, воду, вот, да. Таня муж привез, там пыль, да, в Туласе. И так она в 3 часа ночи оставила тело, у нее был киртан в Туласе. И все. То есть Кришна заботится. А другая ситуация была, преданная оставляла тело в больнице. И у преданных не было возможности присутствовать, но ей дали наушники, в которых звучал киртан. Я там работала. А, вы работали? Кришна ее послала туда, где она может это получить. Ага, все понятно. Да, и Матаджи работала как раз в этой больнице, и сказали, что вот она уже оставит тело этой ночью врачи, и ей
Матаджи дала туласи, да, туласи, воду святую и как раз эти наушники, в которых играл киртан, и она оставила тело, слыша эти звуки, и таким образом тоже мы увидели, что Кришна заботится. Ну скажите, что не просто так, я не дежурила в то время, но просто дома, Кришна, через сердце. Вот, я не могла быть дома, надо бежать туда. Вот это не я сама надумала, а именно Кришна заставил. И она получила то, что должна получить. И да, и это было не ее дежурство, но ей просто Кришна из сердца сказал, что нужно в этот момент идти в больницу. И... Просто я не могла. Ну, да, да, ну, да. Да. There have been two situations here with the devotees who were leaving their bodies. One devotee was leaving her body at home, and there were some devotees who were close to her, who were nursing her, and it happened that she left her body at the presence of devotees, and she heard kirtan. And the other situation was when a devotee was leaving her body at hospital, but Mataji Narange her time to work at that time. As she was working at that hospital at that time, but it wasn't her. Shift, but still she came and brought her tulasi, Ganga water, and she gave her the earphones which were playing kirtan. So she also left her body hearing this sound of the holy name. So in these two situations, we practically saw how Krishna is taking care of us and letting us to hear his names at the moment of death. Yeah, very nice. Очень хорошо. Я не могла жить, пока не побежала. Она говорит, не могла жить и дальше, пока не побежала туда все это принести. She was just, she just couldn't. Я не знала, что у нас так ничего не говорили. Я просто на самом посте, я не могла, побежала, не сказали, что не бежала. She just had this feeling arising in her heart that she must immediately go to the hospital and bring her all those auspicious things. Mm. Krishna. Got it from Krishna in her heart. Yeah. Krishna gave you some service. Да, Кришна дал вам такое служение. Пока нет вопросов, да, тут еще в чате есть. Харе Кришна, дорогой Гуру Махарадж, и собравшиеся преданные, примите мои поклоны. Скажите, пожалуйста, правильно я поняла, что деяние Кришны нельзя осознать с помощью ума. Вы привели примеры с уходом возвышенных вайшнавов. И если мы смотрим на это умом, то все подвержено двойственности. Так и деяния Кришны, как в таких случаях просто очаровываться его удивительными деяниями? Dear Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Please tell me, is my understanding correct that the activities of Krishna cannot be realized by our mind. You gave the examples of elevated Vaishnava's departure, and if we try to understand it with our own mind, that it is all is subject to duality. Are the activities of Krishna the same? How can we just be charmed by his wonderful actions in such cases? How can we be charmed? Yes, how can we become charmed by wonderful activities of Krishna? Well, we can become charmed to Krishna's activities simply by hearing about them. Очаровываться деяниями Кришны мы можем просто слушая о них. We hear about pastimes of Krishna and we
repeat them, we chant about them, we sing songs about them. People draw pictures of Krishna's pastimes and they write poems about Krishna's pastimes. Мы слушаем о деяниях Кришны, мы обсуждаем их. Люди преданные рисуют картины о Кришне, пишут стихи, поэмы о нем. All of these things help us to become more charmed by Krishna. Все это помогает нам больше очаровываться Кришной. We have to hear more and more. We have to hear again and again the pastimes of Krishna. Мы должны снова и снова слушать об играх Кришны. We have to hear for a long time. И слушать нужно в течение длительного времени. Remember, we're conditioned souls. We've been in the material world a long time. Помните, что мы обусловленные души, и мы находимся в этом материальном мире уже очень-очень давно. So hearing, it's not just hearing once, but we have to hear many times. И не думайте, что нам достаточно послушать один раз. Мы должны слушать очень много раз. And if we make a habit to hear regularly, it will become our practice to think of Krishna, to remember Krishna. Если мы разовьем в себе привычку слушать регулярно, то, соответственно, мы и будем практиковаться в памятовании о Кришне, сможем помнить о нем. So Krishna consciousness is in everyone's heart, but it's just awakened by hearing. Сознание Кришны уже находится в сердце каждого живого существа, но его нужно пробудить при помощи слушания. And it said, love of Krishna. Not just Krishna consciousness, but Krishna prema is in everyone's heart. И говорится, что не просто сознание Кришны, а любовь к Кришне, Кришна према уже живет в сердце каждого существа. And it's awakened when we chant and hear. И она пробуждается, когда мы слушаем и воспеваем. Нитья-сиддха Кришна прем, шаджа-кабунай, шравенади, шута-читти, кари-хи-удай. That this love of Krishna is there in every living entity's heart. В этом стихе также подтверждается, что любовь к Кришне живет в сердце каждого живого существа. So we like to hear, and we like to let other people also hear. И поэтому нам самим нужно слушать, и также нам нужно делать так, чтобы другие люди тоже имели возможность слушать. So we make propaganda for Krishna consciousness. Поэтому мы распространяем сознание Кришны. We want to chant the holy names loudly. We like to disturb people. Мы хотим громко петь святые имена, и нам нравится беспокоить людей этим. Of course, people don't like to be disturbed, but still we take it as our duty to disturb them. Людям, конечно же, не нравится, когда их беспокоят, но для нас это первейший долг их беспокоить этим. We know the value of Krishna consciousness, and we want to give it to others also. Мы сами понимаем ценность сознания Кришны, и мы хотим дать его другим людям. Of course, they cannot understand the value. Конечно, люди не могут понять эту ценность. Just like you give a child diamonds, the child cannot understand the diamonds are very valuable. Если вы дадите ребенку поиграть с бриллиантами, он не поймет, что они обладают очень большой ценностью. In the same way, materialistic people, they have no understanding of the value of Krishna consciousness. Также и материалистичные люди не понимают ценность сознания Кришны. Still we try to give that Krishna. Но все равно мы продолжаем свои попытки дать сознание Кришны. Можно со вчерашней лекции вопрос? Говорили об аскезе, да, что мы должны повышать уровень аскезы, если мы хотим продвигаться в акте. Но вот многие проповедники говорят о том, что есть мужские и женские аскезы. То есть по-женски это все-таки как-то помягче заниматься, да, этим служением. Есть ли какая-то разница? Все попадает, говорю, что у души нет пола, да, соответственно, и аскезы как вроде как должны быть одинаковые. Есть ли какая-то разница, в каком теле находится бхакта, в женском или мужском плане аскез? Какие требования к ним предъявляются? Разные или все-таки одинаковые?
Повторю вопрос. Вчера вы говорили о важности совершения аскез, но я слышала от проповедников, что аскезы делятся на мужские и женские, и что в женском теле нужно совершать более мягкие аскезы, но при этом Шрила Прабхупада говорил, что у души нет пола, и, соответственно, как все-таки правильно к этому относиться, нужно ли разделять, да? Да. Есть ли такое разделение на женские и мужские аскезы? Именно в преданном служении. Yesterday you mentioned the importance of performing the austerities, but I've heard from some preachers that the austerities should be divided into male and female austerities, and the austerities for women should not be so severe as those austerities for men. But Srila Prabhupada used to say that the soul is not divided to male or female, it's just a spiritual soul. What should be the proper attitude? I've never seen any distinction that this is only for men and this is only for women to do. Я сам никогда не видел такого разделения, чтобы что-то разделялось на мужское и женское. But some things like shaving a head, you know, we don't encourage the women to shave their head. Ну какие-то вещи мы не поощряем, чтобы женщины делали, например, обривать голову. Yeah, the men shave our head, we shave the head, but women don't. Мужчины обривают голову, но женщинам это не нужно. Other things, you know, we see women do sankirtan, men do sankirtan. Мы знаем, что как женщины, так и мужчины занимаются санкиртаной. Women manage temples, and the men also manage temples. Как женщины, так и мужчины принимают участие в управлении храмами. Women give lectures, and the men also give lectures. И мужчины, и женщины могут давать лекции. Generally, we don't make much distinction about what's for men, what's for women. The brahmana, giving the sacred thread, that is given to men, not to ladies. Мы не делаем таких серьезных различий между аскезами, которые совершают мужчины и женщины. Но вот еще один момент, в момент второго посвящения брахманский шнур дается только мужчинам, женщинам он не дается. But women are also initiated as brahmanas. Но тем не менее женщины могут получать брахманическое посвящение. They're also given the Gayatri mantra to chant. Им тоже может быть дана Гайатри мантра. Usually ladies won't perform a fire yagna. That's usually men who do that. Обычно женщины не проводят огненные яги. Это для мужчин. And there's some debate goes on. Should women initiate or not? Should women be spiritual masters or not? И сейчас происходят такие споры, где обсуждают, могут ли женщины давать посвящение. Some ladies were spiritual teachers. В истории мы знаем нескольких женщин, которые были духовными учителями. Lord Nityananda's wife, Janavi. Например, супруга Господа Нитьянанды, Джаханави Мата. She was initiated. Она была инициирующим гуру. I don't know how many disciples, but she had some disciples. Я не знаю, насколько много у нее было учеников, но они были. And there was another lady who was the daughter of Srinivas Acharya. Her name was Hemalata Thakurani. She was a very great devotee from her childhood. Была еще одна женщина, Хималата? Хималата. Хималата Тхакурани. Она была врачом Шринивасы Ачарьи, и она была преданной с самого рождения. So, not for every woman. Дочерью она была не врачом. Простите, пожалуйста. I'm sorry, I just said that she was a doctor, not a daughter. She was a what? A doctor. I'm sorry. But you told me that she was a daughter. She was... Bye-bye. So, it's not, these were
For very rare women, very special women, not general things. И она была очень особенной, необычной женщиной. But I don't know. Did he give any examples about what is austerity for women and what's not for women? Но я вам не могу сейчас именно по аскезам привести примеры, какие аскезы для женщин, какие нет. Саньяс is not for women. Саньяса также не для женщин. And it's not for every man also. Но даже также саньяса и не для всех мужчин. It's for some men, not for everybody. Она предназначена для некоторых мужчин, не для всех. Бхактивинода Тхакур never took саньяс. Бхактивинода Тхакур не принимал саньясу. Картинка повернулась. Это наше сильное желание прийти к Кришне. Вопрос от Хладини Матаджи. Question from Хладини Матаджи. What will be the manifestation of our eagerness to come to Krishna? Well, the manifestation of our eagerness will be that we're very enthusiastic to do service. Наше сильное желание будет проявляться в том, что мы будем испытывать огромный энтузиазм в служении. We will be eager to hear, we will be eager to chant. Мы будем очень хотеть и слушать, и воспевать. Now some people, they will only come chant if there's a nice temple with nice, very beautiful kirtan. Everyone should be very expert in playing the instruments. Некоторые люди приходят участвовать в киртанах только если там красивый храм, красивые киртаны, все очень хорошо играют на инструментах музыкальных. But somebody who is more advanced, they won't worry whether or not they can, they're just happy to hear the holy name. Но когда человек уже возвышен, ему все равно, какая мелодия играет на инструментах или не играет, он просто будет счастлив слышать звуки святого имени. Just like some people, they want very nice prasadam. It should be very perfect, everything. Или люди привязаны к тому, чтобы прасад был очень вкусным и к тому, чтобы все там было прям одно к одному. And somebody else will say, гречка, греч. А кто-то счастлив только от гречки. Кичери. You know кичери in Bengal, in India, they always have кичери. А в Бенгалии, в Индии они всегда едят кичери. Кичери. А кто-то морщится, о Господи, опять кичери. Кичери, грани, прасадам. А кто-то счастлив, кичери, прасад. So they won't make distinction about what's, you know, they won't see one thing's good and bad. They'll see everything in relation to Krishna. И преданные, они не делят на хорошее, плохое, они просто видят все в связи с Кришной. Окей. Еще есть вопросы? Окей. So we finish here. Hare Krishna. На этом остановимся. Шрила Прабхупад ки джай. Бхактивинода наша марадам. Благо Вишнус Ятра ки джай. Хриво. Благо Вишнус Прабхупад ки джай.
Мадхурья Лила Матаджи Хари Кришна, вы там? Пожалуйста, лекции, если вы хотите, придете после слова. Да, я приду. Да? Конечно. Тогда преданные, тут сейчас решается вопрос. Махарадж предлагает завтра встретиться на полчасика в 6:30. Хочет вот перед вылетом еще немного пообщаться с преданными. Ну, мы-то за, а как преданные, там смогут ли так рано они прийти? Спасибо.